Живет сестра недалеко, и так бы я нашел церковь, который я поблизости и вас посетил. Э, хочу поздравить всех матерей и э, всех э... День Поздравить всех матерей и всех, э, ну, скажем так, будущих матерей, всех девушек с, э, с этим э, праздником. И пожелать вам э, любви и э, жизнерадостности, и ну, всего самого наилучшего. Пусть Бог вас хранит, благословляет ваши семьи, ваш, ваших, э, ну, ваших детей, э, ваших родных и близких. устраивает пусть вашу жизнь. И как бы хотелось остановиться на жизнерадостности. Как-то у меня тема у меня будет другая. Это я так немножко вступление. У меня как сегодня такая была небольшая ситуация случилась, то как бы... Но ну, я думаю, Бог не просто посылает разные обстоятельства в нашей жизни. У меня как-то с жизнерадостностью как в моей жизни возникают ну, зачастую проблемы. Как-то складывается ну, моя жизнь не так, как, скажем так, как мне хотелось бы. И, скажем Проблемы со здоровьем, э, как-то в сердце накопилось, ну такое как недовольство, не знаю, ропот э, на Бога. И сегодня я утром ехал э, ну, на богослужение утреннее я ехал в другую церковь, и как-то еду я с таким настроением. Я, там мне брат приехал, ну друг, э, брат во Христе, и ехали мы, и проехали кольцо, и впереди был блокпост. И я перестроился, ехал э, по левой полосе, и... Э, э, <связ ăn> э и, и, и рядом параллельно тоже ехала машина и ехала девушка. Ну это не важно. Ехал водитель и не знаю, что ей, не знаю, захотелось перестроиться резко в левый в левый ряд и она не посмотрела в зеркало и резко она сделала маневр и, и прямо на мою машину. Я успел, я резко отвезти ее по тормозам, но Бог так сохранил и у нас произошло небольшое, небольшое касание. Но касание было только. Зеркала наши коснулись друг друга, и мы как без, ну, без повреждений, то мы как бы разъехались дальше своими эм, путями. И, эм, скажем так, после этого, после этого нашего такого небольшого происшествия, у меня как бы на сердце, у меня сразу же поменялось, скажем так, настроение. И у меня... Э, на сердце, ну, было как перед этим недовольство, но сразу как это все прошло, все забылось и только благодарность Богу то, что сохранил, то, что не было никаких ни повреждений, так как ну я нахожусь как бы в чужом городе и ну, Господь сохранил, скажем, э, скажем так э, э, ну скажем Бог иногда в нашей жизни допускает такие ну, небольшие скажем так удары, скажем так столкновения болезни и разные обстоятельства, чтобы мы были благодарны и довольны тем, что мы, что мы имеем ну, на сегодняшний день. И Господь посылает нам, скажем так, людей, скажем так, ну, не всегда, скажем так, нам они приятные. Надо тоже быть благодарным Богу. Но Господь не просто так делает такие наши обстоятельства и посылает таких людей. И хочу дальше уже подойти к теме, это надежда и упование наше на Бога. Скажем, когда мы изучаем Божье Слово и слушаем проповеди, то мы, скажем так, питаемся духовной, духовной пищей. Наш человек, ну, человек сам, как, его ну, сущность, он нуждается в духовной, в духовной пище. Ну, э, скажем, духовную пищу мы можем э, ну, подкрепиться, скажем, можем с других источников. Ну, они не являются, ну, не являются это чистой духовной пищей. И когда мы потом мы пытаемся, ну, посмотреть где-то, не знаю, YouTube пересмотреть там кучу роликов, потом пытаешься читать Библию, и как-то оно, ну, как-то не касается твоего сердца, потому что мы уже напитались. Скажем так, этой пищей, которая не является, она не полезная для нашей души. И потом оно как-то нам, как уже не лезет. Как мамы пытаются накормить детей, а ребенок перед этим скушал пачку печенья, там из десяток конфет, то уже как даешь ему ложку, то оно уже просто уже не лезет. И ну, идет как бы постоянная духовная война э, за наши души. Э, ну, скажем, наша плоть, она... Ну, ей нравится то, что ну, предоставляет мир. Она любит, скажем так, такую пищу, ну, легко доступную. Она не любит вникать, не любит, ну, ей не нравится читать. Ей нравится то, что ну, полегче, скажем так. Но нам необходимо, скажем так, бодрство, держаться, держаться упования, пребывать в Боге. В Матфея 26.41 написано, бодрствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. Дух же бодр, плоть же немощна. Надо быть готовыми отразить все стрелы лукава, которые посылает, посыл, которые посылает дьявол. И надо не пускать, скажем так, сердце, беспечие и равнодушие. Иногда, как бы, ну, я, судя по себе, хочу сказать, что хочется немножко так отдохнуть, так ну чуть-чуть раз, ну, отвлечься от всего, но, скажем так, надо бодрствовать, потому что, скажем так, когда безпечье возникает, скажем так, равнодушие то это, ну, может привести к э, э, падению. Хочу, э, э, хочу прочитать Матфея. Хочу прочитать э, Матфея 6:24. написано, никто не может служить двум господам, ибо или одного будете ненавидеть, а другого любить, или одного будете усердствовать, а другим пренебрегать. Не можете служить Богу и Мамоне. Мамон в этом стихе это является олицетворением греха, любовь к этому миру. Если мы если мы, скажем так, одного господина будем любить, то другого уже ну, точно не будем. Одному будем служить, а будем преданы, а другому не будем. Это две несовместимые вещи. Дальше, Матфея, 25 стих, 6, 25 написано. говорю вам, не забудьтесь для души вашей, что вам есть и что пить, не для тела вашего, во что одеваться, душа, не больше лепищи пищи и тела одежды» о чем заботиться, ну, о чем можно продолжить э, заботы о работе, о жилье, о семье, о воспитании, образовании детей и так и так далее. Чрезмерные заботы лишают нас, э, нас мира, и, мира и покоя, и упования. Э, Дальше, 26 стих написано Взлевите на птиц Небесных. Они не сеют, не жнут и не собирают житниц. И Отец ваш Небесный питает их. Вы не гораздо ли лучше их. Отец Небесный заботится о птицах небесных. А насколько, ли, насколько мы лучше, насколько мы более ну, важнее птиц, являемся лицом творения Божьего. Да и кто из вас заботится, может прибавиться в ростах, хотя на один локоть? Мы собственными стараниями не можем увеличить свой рост. И наши переживания, ну, зачастую являются они ну, бессмысленными. Без... Э, дальше у Матфея 28 -й. Я в одежде, что заботись. Посмотрите на полевые лилии, как они растут. Не трудятся, не продут, но говорю вам, что Соломон по всей своей славе не одевался так, как всякая и всякое из них. Как Бог заботится о полевых лилиях, подарим такой прекрасный наряд. Поскольку Бог заботится о нас, посылая нам все необходимое. Если же траву полевую, которая сегодня есть, а завтра будет брошена в печь, Бог так одевает, кто тем более вас, маловеры. Итак, не заботьтесь, не говорите, что нам есть, или что пить, или во что одеться, потому что этого всего ищут язычники. Потому что Отец ваш Небесный, Небесный знает, что вы имеете наш дух во всем этом. У нас есть Небесный Отец, который заботится о нас и посылает для нас все необходимое. Ищите же прежде Царство Божие и правда Его, и это все приложится вам. Надо искать Царство Божие, святости, частоты, праведности. Итак, не заботьтесь о завтрашнем дне, ибо завтрашний день сам будет заботиться о своем довольно для каждого дня своей заботы. Заботы и переживания не, э, ну, необходимо сегодняшнем дне э, заботиться. Завтрашний день не в нашей власти. Необходимо доверить, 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 Богу завтрашний день, потому что мы не, ну, не властны над завтрашним днем. Необходимо все заботы и тревоги. Необходимо довериться Богу. необходимо. Еще хочу прочитать с 1 Петра 5 глава 6, -й, 6, -й, 6 -й и 7 стих. Итак, смиритесь под крепкую руку Божию, да вознесет вас свое время. Все заботы ваши возложите на Него, ибо Он печется о вас. Необходимо смириться, покориться, покориться пред Богом, смирить свое Я, предоставить Богу управлять своей жизнью. Потому что Бог нам дает надежду, которая, которая дает нам, ну, в которой мы имеем будущность и надежду. Все заботы ваши возложите на него, ибо он печется о вас, он заботится о нас. Необходимо просто ну, просто довериться ему от всего сердца. Аминь.